Образовательная область коммуникация. Основы грамоты. Рано утром я встаю, слово «здравствуй» говорю. Всем здоровья я желаю, никого не обижаю. Хватит места на земле людям всем, животным, мне. Чтоб земля моя цвела, я желаю всем добра. Давайте вспомним, что такое речь. Какая бывает речь? Давай я повторю стихотворение, а ты будешь сопровождать его своими движениями. Рано утром я встаю, слово «здравствуй» говорю. Всем здоровья я желаю, никого не обижаю. Хватит места на земле людям всем, животным, мне. Чтоб земля моя цвела, я желаю всем добра. Движения, которыми ты сопровождал текст стихотворения, называются жесты. Жесты используются наряду с устной речью или взамен ее. Сегодня мы поговорим с тобой о жестах. Рассмотри картинки и подумай, в каких случаях жесты помогают общению. Что делает мама? Что означает ее жест? Каким жестом отвечает ей сын? Что обозначает этот жест? Почему они пользуются жестами, а не с помощью слов? Мама машет до свидания уезжающему сыну, так как услышать ее слова на расстоянии он не сможет. Сын также машет маме рукой, что означает «до свидания». Рассмотри картинку и подумай, что показывают ребята с помощью жестов. Люди пользуются жестами вместо речи или для ее выразительности. Выполни упражнение в тетради. Наше занятие подошло к концу. До новых встреч!